Big Money Mike, ВК-видео. Всем привет! Меня зовут Гурам Амарян, я ведущий. Сейчас я представлю вам членов жюри, а пока вы просто должны знать. Сегодня лучший комик заберет 1 миллион рублей. Обалдеть, просто обалдеть. Это шоу Big Money Mike Узник Азкабана. У нас на сцене Катя Котофеева. Привет. Привет, Катюш. Привет. Короче, Вань, ничего не говори, не хвали, а то потом люди плохо выступают. Все, просто начинай. Давай, да. Все, начинай просто. Ты милая. Да, говорят, все мечты сбудутся, как только ты начнешь доверять, да, миру, да, как бы. Слышали такое? Похлопайте, если слышали. Я очень сильно доверяю. Я однажды пошла стричься по купону из Биглиона. Я жестко на доверии вообще. Знаете, я тогда училась в универе и просто обожала шоу с преображениями. Но из общего с таким шоу только один момент, когда родственники увидели меня в финальном образе, они разревелись. Только это было похоже. Я подумала, после таких походов в парикмахерскую женщины и решаются на нюдсы. Ну, какая разница, что фоткать? У тебя везде жопа. Запомните, если в названии парикмахерской хотя бы одна буква в виде ножниц, хотя бы одна, это не к добру, ясно? Это не к добру. На себе вообще нельзя экономить. Я решила все. Устрою себе сумасшедший шопинг. Ну, сумасшедший. Ты когда заходишь в ЦУМ, тебе говорят, с ума что ли сошла, блядь? Мы тебя не пустим. Такой. Я, короче, пошла за обувью, потому что мои кроссовки уже все. Они, когда на балконе сушатся, посматривают вниз. Там... Пятка от кроссовка, сидит с сигареткой у психолога и такая, я чувствую себя такой растоптанной. Раздавленный. Просто жесть. Я в одном бутике прям провела целый час, прям застряла. Но из этого часа 40 минут уходит тупо на дорогу до зеркала, когда у тебя между ботинками эта гребаная перемычка, поняли? Мама утка, пошла. Это что за унижение вообще? Почему везде крепят эти штуки? Я как-то одновременно мерила перчатки и кроссовки, смотрю, а я, пленник Модиса. Я не понимаю. А вот эти очки с огромным магнитом я как должна мерить? Я вот так что должна понять? Что я должна понять? Мне не идет. Мне не идет быть бедной, ясно? Я, короче, год уже живу в Москве. Не слышу оваций по этому поводу. Да, год живу в Москве, но стараюсь часто ездить домой и общаться с семьей. У меня вся родня в курсе, что я переехала. И наши разговоры проходят достаточно комплиментарно. В стиле, гуляли мы по вашей Москве, господи, обплевались. Думаю, капец, попробуйте путешествовать без семечек. Давайте один раз хотя бы. Без семечек. Они еще были здесь в каком-то лохматом году, в том же году, где осталась мода на это выражение, я считаю. Это вообще тупо. Я спрашиваю, а за границей бывали? И моя тетя такая, нет, Бог миловал. Чувствуете, да? Не вяжется первая часть предложения, вторая. Я думаю, как так? Я, например, хочу в Париж. Я хочу в Париж. Я хочу вкусить эти настоящие французские ароматные круассаны, понимаете? Не смотреть на них на клеенке. Что вообще за прикол? Это приколы российской действительности. Стелить клеенку, где нарисованы круассаны, чашки капучино и пить на них чай с бутербродами. Вот это да. Увидеть Париж и умереть, это же звучит просто потрясающе. Но я слышала одну еще более крылатую фразу. Она звучит так. Кострома-Сити, кому не нравится, сосите, блин. Вот... Здесь любое название маленького города подставляешь, будь уверен, есть такая группа ВКонтакте. Точно есть. Там на аватарке вот эта знаменитая фотозона городская и единственная.
название города и сердце. Обязательно. Сердце такое, поняли? Холодное, каменное, точная копия сердца мэра. Точная копия. Я вообще думаю, что вот это нежелание расширять кругозор, оно зависит далеко не от возраста. Я знаю молодых пацанов, которые такие, за границей, что я там не видел. Ты и здесь ничего не видел, у тебя лобовуха тонированная. Ты как вообще? Ну, видели вот этих типов, которые вот так ездят, локоть выгуливают, чтобы им удобнее было подсматривать, что у них там впереди, кроме кредита на кухонный гарнитур. Чтобы было удобно. У них еще у таких типов, у них не девушка, у них малая. Малая, она с тусовки. Домой. На пузыре от жвачки, блядь, планирует улететь, видимо. Я не знаю. Слушайте, я не спорю, в России тоже можно супер отдохнуть. Я была в Дагестане, мне очень понравилось. Реально очень красиво. Похлопайте, кто был, кто путешествовал. Да, супер. Но я совершила одну маленькую ошибку. Я путешествовала туром. Я вам объясню, что такое тур. Человек покупает путевку, набирается группа, и вы все это время путешествуете все вместе. Все вместе. А путевку может купить любой человек. Даже ёбнутый. Представляете? Любой. Даже ёбнутый. Даже не один. Там вообще никакого кастинга. Ну, я бы на месте организатора высылала хотя бы один вопрос, да, перед поездкой, чтобы понять, кто перед тобой. Простой вопрос, типа, как вы назовете суп из гороха? Вариант А – гороховый. Вариант Б – музыкальный. Вот это... Что за люди? С нами в тур поехали те, кто завалил тест на адекватность. У них откуда-то в слове «ресепшн» буква «С». Вот это... Я там еще каталась на зиплайне над каньоном. Очень классно, очень красиво. Ты, представляете, летишь над голубой водой, над живописными скалами. Ни с чем не сравнимое чувство. Называется страх смерти. Но больше всего почему-то я боялась, что орел унесет меня в гнездо. Я очень переживала по этому поводу. Ну, вдруг вселенная неправильно трактует мои желания. Я же хотела жилье с видом на море. И чтобы мне все в рот заглядывали. У меня все для вас. Спасибо большое. Катя Котофеева. Денис. Да, кайф, я фанат вообще, я фанат, твой фанат прям, я очень жду Да, твоего предыдущие два концерта. выступления были вообще невероятные, Да. если честно. Класс, Ты класс. молодец прям, все, фу-фу-фу на тебя.